Другого нету, хитрый. Ну пускай. Я уже знаю, что это можно плавать целые сутки, сгореть с 3 носами и толку никакого. А что ты еще хочешь? Зверям свидетельствовать? Ангелам или кому? Так а он не постыдился. Перед самыми врагами Христа он не постыдился. А враги Христа, их отец сатана, понял? Чего он это? Крестились. Ну я знаю. Это, кстати, вот эта книга. Когда ты к нему подходишь и начинаешь все образы, понимаешь, объяснять, Смотрите, как он все фиксирует. Это что за человека? Белое, красное, розовое. Я не все фиксирую. Господь все фиксирует, не я. Вы меня с кем-то перепутали. Надежда Васильевна. Зорник такой. Я кое-что запечатлеваю на память. Вот они не ели, и поэтому... Ну, видишь, как на свежем воздухе-то. В свежем воздухе-то как хорошо у нас. В 10 раз лучше. Да, конечно, еще бы. Уже. Прекрасно. И на воде. Вот. Да я вижу. Все. Слава Христу. Тут у нас колодец вот здесь вот был, водой залило. Тут было 40 сантиметров, а сейчас 2 с лишним метра. Ну, мы несколько лет поднимали медленно. Сразу ты не сделаешь, рассыпется. Игорь! Игорь, пересядь туда, там дыма нету. На колени только упал, мне тоже начал уже молитву читать. Я, поведуюсь, он уже заканчивает читать молитву. А ты до этого уже произнес несколько. Ну да, я каждый раз произношу. Ну, просто я там стоял и как перед Христом. Да, конечно. А он свидетель живой. Брат, ты что? Не снимал. О, Игорь приехал. Степан, Марина. Уже все дымит. Куда чашки поставить? Чашки куда поставить? А что у вас чашки? Чашки дали, взяли с собой. Там где-то все кухни. Он об убийстве еще. Будем в дыму. Женатые они? Старший женат, младший еще учится. Ну, это одно другому не мешает. Ну, вроде девушка есть, от меня скрывает. Если Потому что боится. Боится. Как батюшка крестил? Нет. Нет. Да, это. А где Николай-то? Все спорил, он и не перестал спорить. Нет. Закон у него это только начало. Я ему сказал, это у тебя только верхушечка, которую ты показала. Ему приоткрывает, Он еще и все он впереди, все больше пожалуйста. начинает в себе видеть изъян. Он не читает толкования. И очень вот такого. каждая То есть исповедь это берет именно и так делает. должна работать. Нет, совесть и
совесть и... Что? Я вообще не я удивился просто. Она ко мне подходит, она меня не узнала. Нет, я вижу, что знакомый лицо. А я подумал, Вячеслав нас видел уже, я бы его остановил. Никто не знал, только наш. А я потом спрашиваю Олега, говорю, когда они приехали? Они говорят, Уже наконец в службу попали. И уже не стали ничего. Брат, ну встаньте. брат, давай. Так они пускай троем, потом Ну всем ладно. Брат, ты поставь самое. Свою. Все, далее присоединяйтесь. Другие братья. Давай подержу. пока Иди. можно. Вас нету. Я подержу. Вас Так нет, нету. я сейчас встану, ты снимай. Снимай. Игнат Тихонович, идемте. Да. Вы снимаете, продолжайте серединку. Серединку. Добрый вечер. Я сделаю, сестра, я отправлю. Отойди, не мешай. Хорошо. Так куда-нибудь нажми. Сестра, а сами-то идите тоже. Идемте. Мы сначала братья. Игнат Тихонович, сюда смотрите. Ученики Игнат Тихонович. Камеры, телефоны. Эта фотография делай несколько раз. Она пойдет, может выполнять книгу. Много раз делай. Надо срочно набирать фотографии. Я 6 фотографий Давайте делаю. вот сюда станем на фоне этого. Солнышко, смотри, какое красивое. Давайте я тоже сфотографирую. Давай сюда. Ну сама иди с левой стороны встань. На, держи, ладно. Смотри, слева. Это где лево? Вот лево, она не знает, где лево, где право. Вот Авдотья. Так, внимание на счет. Иди сюда, брат. Давай. Давай ты, Владимир, давай, бежите к нам. Вниз садитесь. Все, Александр, иди сюда. Они не войдут сюда. Вот Володя рядом. Давай, поближе. Мешаемся. Профессиональный. Делай запасные. И все перешлешь мне. Сейчас все на телефон. Давай. У нас для книги мог пойти, если получится хорошо. Лука пришел? Эй, компот не наступи. Нам нужно Да, чтоб 96 нет. страниц фотографий. Для книги о переиздании письма православия. Вот, сейчас. Повсюду бегут. Бегом, давай. Брат Ян, иди. Вот Садись вниз. этим лучше. Другого-то не закрывай. Брат Николай, давай сюда. Вон еще один. Подожди, брат. Иван еще не успел. Ты куда? Сюда, Так сюда. ты куда Вот, лезешь? я Ты вот. вот сюда становись, рядом, чтобы видно было. Он высокий. Не, стой, брат. ты пониже. Повыше. Внимание! Собирайте уже, подожди, собирайте. Еще бегут. Что ж такое делать? Давай. Наклоняйтесь вниз. Это надо общее делать. Все входят там. Так, наверное, где-то не вмещаемся, да? Вмещаемся. Смотри. Ближе. Ты смотри на камеру, брат. На Вячеслава. Много сделал, много. А что-то у тебя ничего Так, не ну что, вылетает. когда мужики? Когда мужики это начнется? Брат, ты был там сейчас на фотографии? Ничего ты. Так, братья, теперь я задаю загадку. У меня кто соберут, то 2 недели
Получилось, она лежала. Вот сами в группе. Я по кассету, дневной стационарный, салонов свидания. Особенно 5. Она сейчас с тобой или там? Да, только поставь на Это будет следующий вопрос. Какой главы Авраам, да. Или с 9, а может быть и с 8. Ну давай. Все? Все? Что, когда петь-то начнут? Строительство в Вавилонской башне. В 11 главе. А в 12 говорится про Авраама. А когда говорится о том, что в жертву принес сына своего, хотел, ну, внес Давид, в какой главе? А? Этот синий пароходик посреди чаши с маслом. Ну, какая глава? Да. Когда Авраам приносит жертву Исаака? Есть слова. А ты в группе есть? Какая глава? 18. Не угадал. А можно угадать, да? Нет, нельзя. Надо знать. Лен, получилось? Позвоните или 22 глава. Да, 22. Да, много глав. Немного, я думаю, Я задам. Кто в Библии помолился и сразу умер? неплохо. Великолепно. Великолепно. Ну, этот, наверное, Симеон. Что нам сделать? Ну сколько букв вы имеете? Стефан. А, ну этот, который справа. Нашли что-нибудь сегодня, нет? Нет, все, они уже там. Главное, там ключ от дома. Загадки загадывать ничего нового. Я интересно загадываю. У него все, что надо. А, ну это который здесь поет, да? Часть песен, которые в прошлый раз пели, я их поставил. А скажи, в какой главе это было и какая книга? Это крапива вместо дров, да, Тоби? 12? Нет. Ну почему? Это. Да, там угли. Да, то есть парилка. Ну, типа того. Как печка, короче. Ой, сюда я уйду. Где не пойду? Показал, что надо библейский Надежда подставляет постоянно. Давай подставим. Ну ладно. У нас тем более Надя, она самая брат, это начало хорошее. Ходят на бюро. Аккуратнее тут бегать. Ой, солнышко опять закрылось. А, так там она не пустя. Там музыка. Тут часть только песни. Надя, да. Вот и спи. Не могу понять, С этого надо почему, начать сразу. почему не поют-то. Ничего. Пароли по-французски слово. Сядем все для пения. Должен, да? Возглас такой. И 7 минут, на 7 минут все замерли. Ты должен сказать нам. Джури Мар после еще. Ладно. Не поет, значит надо что-то другое поснимать. Дядь Вова, зачем дым нужен? Объясни. Чтоб комаров не было. Что, пройти надо? Нет, я просто снимаю. Пока не поют.
Надо же самое первое подряд все пить. Что вы листаете? Вот листаю, кого-то листаю. Как первый? Начали, поехали. Чудесный день. Благодаря Николаю у меня уже все открыто. Чудесный день начинается, и солнце играет в лучах. Сияет счастливая звезда. Свою кровь, я хочу, чтобы всем стало ясно, что такое святая любовь. За ночи светлую зарю, за тебя благодарю, за то, что отдал за меня свою кровь. 20 век. Перед тобою предстаю, я вас пою, кому-то дарит мне любовь, вновь и вновь. Разгромлены силы темные, дьявол повержен во мрак. Победой Христа вдохновленные, имеем мы радость в сердцах. Пролил Иисуса прощение, свобода от тяжких оков. Крещение души возрождение, вечнее очищение грехов. За ночи светлую зарю, за все тебя благодарю, за то, что отдал за меня свою кровь. Я пред тобою предстаю, я аллилуйя воспою, кому-то дарит мне любовь, вновь и вновь. Сияющий свет воскресения открыл мне расчистую дверь. Сегодня есть время спасения, о, друг мой несчастный, поверь. Земная жизнь продолжается, но все же подходит к концу. А Божья любовь не кончается, приди же скорей ко Христу. За ночь светлую зарю, я все тебя благодарю, за то, что отдал за меня свою кровь. Я пред тобою предстаю, я аллилуйя воспою, кому-то дарит мне любовь, вновь и вновь, кому-то дарит мне любовь, вновь и вновь. Надо, конечно, чтобы слова повыше были. Да, потому что братья не видят. Да? А я, он меняет, да? А братья очень. Надо в 2 или 3 экземплярах, есть ли? Братья и сестры, можно объявление сделать насчет молочки? Я Володе скинула это аудио, но ему некогда, видать, смотреть, что сливки, творог, я не в состоянии вам сделать, потому что молоко забирают. Кому надо, у Янчуков можно будет купить. А, ну масло, как обещала, там все. Сметану нет. Я говорю, что молоко заберут. Под церковными куполами небо синее-синее, я иду под моими ногами, кровь пролегла родимая. Синим светом далеким светится небо звездами озаренное, и легко
душе моей верится, вечный рай, где живут спасенные. Синим светом далеким светится небо звездами озаренное, и легко душе моей верится вечный рай, где живут спасенные. В синем небе поют херувимы, сердце рвется счастья и радости. Для меня этот мир любимый полон света, добра и власти. Синим светом далеким светится небо звездами озаренное, и легко душе моей верится вечный рай, где живут спасенные. Синим светом далеким светится небо звездами озаренное, и легко душе моей верится вечный рай, где живут спасенные. На земле моя жизнь окончится, пролетит незаметно, как птица. Но мне очень-очень хочется за Россию всегда молиться. Синим светом далеким светится небо звездами озаренное, и легко душе моей верится вечный рай, где живут спасенные. Синим светом далеким светится небо звездами озаренное, и легко душе моей верится вечный рай, где живут спасенные. Ух, нет, нет. Может, на двоих. Мебель сломали. Что такое? Лавка сломалась. Спаси Христос, поворот закрывающий. Славить Господа. Не ударилось ничего? Не ударилось? Возвещать утром милость Твою, нести Твою везде. Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою. Дела мои величи, мой Отец, Ты мой Творец. Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою. Дела Твои велики, мой Отец, Ты мой Творец. Возложу мои очи к горам, возношу мои руки к небу. Я познал, что Господь есть Бог, и на земле, и в небесах. Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою. Дела Твои велики, мой Отец, Ты мой Творец, Ты мой Творец. Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою. Дела Твои велики, мой Отец, Ты мой Творец.